Хорошо известно, что болт или шайбу закручивают только в одном направлении. Движение в другом возможно лишь при помощи различных креплений и разграничителей. Сначала стальные прутья проходят через машину, которая вырезает из них заготовки. Позже из них и сделают храповые механизмы. Автоматическое устройство пропускает заготовки через печь, раскаленную до 1000 градусов по Цельсию. Затем в дело вступает пресс. Первая матрица – это общая форма. Вторая позволяет придать конечную форму. А третья удаляет остатки металла. После пресса храповые механизмы попадают в резервуар для охлаждения. На следующем этапе устройство вертикальной резки готовит детали к дальнейшей обработке. Затем их помещают под гидравлический пресс. Здесь на них ставят логотип и название фирмы-производителя. На токарном станке избавляется от лишнего веса, то есть металла, на рукоятке и готовит ее к насадке пластмассовой ручки. Оставшиеся дефекты исправляют на шлифовальном станке. На рукоятке делают выступы, на которые позже будет крепиться резиновая ручка. Далее храповые механизмы отправляют на трехступенчатую термическую закалку для укрепления металла. Керамическая обработка и химический раствор готовят механизмы к никелировке и хромированию. Специальное устройство сначала очищает поверхность, а затем наносит хром и никель. Двойной слой металлического покрытия защищает изделие от коррозии, увеличивает срок службы и придает привлекательный товарный вид. Затем рабочие смазывают внутреннюю часть механизма, вставляют в него блокировку и другие детали. В основании шестерни устанавливают металлический шарик и специальным прессом вдавливают его. Далее устанавливают внутренние элементы, определяющие направление вращения храпового механизма. Они либо разрешают, либо запрещают вращение. Итак, переместив ограничитель в нужное положение, вы можете не только вкрутить, но и выкрутить болт. Наконец, устанавливают резиновые прокладки и закрывают внутренний механизм. После этого проверяют, исправно ли все работает. Наконец, специальный аппарат закрепляет пластмассовую ручку на оси. Производство таких инструментов состоит из 10 этапов. Теперь храповым механизмам осталось пройти тесты на надежность и соответствие стандартам качества. Размер изделия зависит от его назначения. Такие инструменты используют для выполнения самых разных работ, как профессиональные механики, так и любители. И не зря. Это и правда очень удобно.